Хотела бы сегодня поговорить немного о кашле, рассказать, почему не стоит принимать различные противовирусные препараты, препараты от кашля, антибактериальные препараты, тем более без назначения врача. Во-первых, ну да, кашель возникает в основном при ОРВИ, ну и сейчас у нас сезон как раз простуд, и люди начинают лечить просто ОРЗ. Но хотела бы призвать к тому, чтобы вы обратились к врачу при первых симптомах, потому что ну, не всегда кашель вызывает вирусы и бактерии. Кашель может также возникнуть при различных аллергиях, как аллергическое явление. Если у вас до этого времени не было аллергии, и вы думаете, что там, ну, дальше оно не будет, то нет, аллергии возникают и в 40 лет, и в 50 лет, и в разные периоды жизни.